Значит, чтобы мы нашу встречу провели с результатом, значит, на перебой друг друга не перебивайте. Мы сюда приехали с Писаренко Валерия Владимировича. Знаете, кто это такой, да? Знаете, нет? Знаю, нет. знаю. Но если не знаете, это народный депутат Украины, который сегодня работает на территории Дзержинского округа. Кто еще вопрос? Вопрос по новостроям 15 этажкам. Там проблемы три дома одинаковые, одинаковые проблемы. Мы писали вам письмо. Это вода, это отопление. дом сдан почти полтора года назад. У нас до сих пор даже холодной 66К, 66З и 66 Это три а рядом настоящих. А вы шесть. там дома. живете? Мы ну, не можем там жить, не там нет ничего. Канализацию недавно, я знаю, вроде бы как... Хотим уже. А полтора года а назад не знаю, Воды у нас нет даже сегодня. Послушайте, что я хочу сказать. Давайте, чтобы это был результат. Послушай меня, иди сюда. Смотри, тебе тут никому не нравится. Я тебе говорю следующее. Я сюда приеду после 15 мая. Если ты не исправишь ситуацию с домами, вы все об этом пожалуй. До единого. Ты и Харченко. Вот то, что я здесь увидел, это хамство по отношению к тем людям, которым вы продали квартиры. И это хамство по отношению к городу, у которого вы просили помощь, и мы вам помогали. Вы что тут позаливали бетоном дороги, и тут сделать надо? У вас много лишнего бетона, я вам покажу, куда Позвали. его вылили. Значит, я еще раз объясняю. Я не хочу слышать от людей, которые говорят, здесь полтора года сдали дом, заплатили деньги, они что, заложники или что? Пойди погуби там, что нет, воды нет, отопления нет, ну хорошо сейчас лето, а зимой. Когда это закончится? До 1 июня мы Как до 1 июня? От а чего до 1 июня? За 1 июня. нас сегодня промыто, просто три банана. Не это не ничего не говори. Ты хорошо все подумал? Да. Да. Нет, Значит, тогда мы с вами планируем на эту встречу здесь 5 июня. Вот мы даем ему вот это время, не 15 мая, он назвал встречу, 1 июня. А мы, а мы придем 5 июня сюда с Писаренко вместе с вами и посмотрим, какие здесь произошли изменения. Если эти изменения будут положительны, и люди будут видеть, что мы вместе, я подчеркиваю, не ты, а мы вместе, меняем ситуацию к лучшему, я так понимаю, что они тебе поверили. Это была организационная работа. А теперь объясни, почему вот в выходные дни вы бьете в свои да, в Выходные дни мы не бьем. Все бьем время согласовано с жильцами, конкретные, только бьем в рабочее время Иток и только и бьем 3 часа днем. Мы бьем в 6 часов. А сколько еще будете бить поверьте. До 5 часов. Нет, по времени. Ну, месяц, два, Мы так. до 28-го, наверное, закончим уже Ну, Там, где -то, где Там всего 4 победы. Всего 4 победы. На Пасху? На Пасху, в воскресенье. С самого утра. Ну, у нас была... mm. ну скажите, пожалуйста, ну что мы, как? что мы, что мы собрали, ребят? Ну зачем мы? Вы мы согласовали с жильцами. Вы даже с самого утра начинаете с список... лифта. Ой, бы в одну субботу. Один раз. Ну, не суббота, не ни воскресенье не вообще Это не нет. нет. Хорошо, не послушайте, смотрите, этот микрорайон, я уверен в том, что он новый, да, но его нужно сначала привести в соответствующий надлежащий вид, я имею в виду благоустройство, потому что здесь красивая детская площадка. А вот мы там проезжали, там вообще непонятно, что это за детская да, площадка. Да нет, там вообще вы ее снесите, вы ее снесите там эту площадку. Это силами жильцов дома. У нас субботник такой я понимаю, но это силами жильцов дома. Но я считаю, что есть ответственные люди, которые были у второй день когда они сдавали дом. Там по обязательствам написано детская площадка. Вот эта детская площадка похожа на площадку детскую, а то похоже просто на остатки от детской площадки. Если бы она там стояла, я думаю, ее бы здесь бы люди не поломали, потому что они же берегли бы детскую площадку. Там гулять в принципе невозможно. Скоро все дома будут приходить сюда, потому что тут очень все хорошо. Приходит. И Жаль. приходят, Приходит. понимаете, в вопрос. Поэтому я что предлагаю? Ну, первое чтобы Валерий Ашотович посмотрел вместе с нами на вопрос детских площадок. И там, где можно поменять, мы должны их поменять, но вот так, чтобы они играли с детьми, не в пыли, понимаете? Это? А чтобы не было пыли, там должна быть что? Дорога. Если мы тут начали комплексную работу, значит, однозначно, чтобы вы вывели дороги не через дома, потому что так же они жить здесь не будут. Они же не покупали себе билет, извини, на стройку. Они покупали себе квартиру. Они понимают то, что вы строите, но вы туда сделаете дорогу Без и работу с той стороны сделаете, но так, чтобы вы там и другим потом же не мешали. Не, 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 в обход. Пожалуйста. Значит, 5 мая, это что у нас за день? Есть 5, 5 июня. Ой, июня. Как, что это за день? Нормально? Вас устраивает? Да, мы устраиваем Значит, мы планируем 5 июня Мы сюда придем в 16 часов 30 минут Договорились? Если что-то нам помешает В жизни бывает разное Мы скорректируем с вами время А пока мы договорились на 5 июня в 16.30 Все остальное оставим на совести Валерия Шотовича и его треста Давай, давай, давай Спасибо мы в отопительный сезон как бы не попали технические этажки, но дело в том, что у нас технически грамотные специалисты, они почетки атомных станций, они посчитали теплоизоляцию нашей группы. То есть нарушение внизу в 4 с чем-то раза теплопотеря, а наверху, где обшита кинопласта в 17 Это все отразится на наших опять-таки платежах, когда у нас начнется отопительный сезон. Вы нам так и не ответили, мы просили зимы у вас. Я скажу сегодня вот ответ по этому вопросу, учитывая то, что это было проектировано по старым нормам на сегодняшний день мы будем утепляться и поменяем, и, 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 и все будет соответствовать но... А, да, сейчас... До да, отопительного сезона. Мое предложение еще какое да. смотрите. интересно. Да. Вот есть вопросы, которые, я так да. понимаю, жил один 1 да. наметил выполнить до пятого сезона. Ну, до пятого. А есть вопросы, которые необходимо выполнить до отопительного сезона. Я предлагаю представителям жил 1 сделать следующее. Чтобы те вопросы, которые будут в дальнейшем решаться, чтобы они написали нам гарантийные обязательства на те вопросы, которые вы сейчас задаете чтобы мы знали а не так, вы задаете вопрос, а мы это знаем вот нам гарантийные обязательства, напишите и у вас это будет ну, у меня будет. есть наше письмо, письмо сроки, мы ответим сроки сроки в Значит, послушайте, ну коль мы уже с вами вместе встретились здесь значит мы же уже становимся своего рода участниками, назовем так этого общего Общая вода, решение. Я не Но вижу меша. проблем, кроме одного, что есть люди, которые заплатили деньги, не могут заселиться, как и вы может, в свое время. Не Воды нет и так далее. Да, и, и все остальные вопросы. Есть вопросы, связанные с дорогами, есть вопросы, связанные с заездами, с неудобствами в связи со строительством продолжения и так далее. Все остальное будем решать по ходу. на всем встречу. говорю следующее. Изменения будут на протяжении определенного времени, не только в этом дворе, а в этом назовем так микрорайоне. Вы слышите меня или нет? И не только здесь. И там, где останавливается транспорт, вы видели уже этот ганделы куселюги снесли. И другое там посносили и так далее. Вы все увидите, хорошо? Я считаю, что мы для того встретились, для того, чтобы слышать друг друга. Зимой встречались один результат. Весной встретились, один результат, к отопительному сезону другой результат. И тем самым желание у нас будет вместе все делать. И я вам обещаю, что мы наведем здесь порядок. 9 мая не забудьте прийти на площадь, отпраздновать День Победы.